Привет, с вами Сэмор и Ирасик. И мы сегодня будем играть в стуки-стуки. Я буду водой. Начинаем. Я считаю. Так, не выходить за те поля, которые я сказал. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 29, 30. Кто не спрятался, я не виноват. Я в свой канал. Пидорас, блядь. Я уже создал как бы. Да. А как у тебя канал называется? Сэмордер. Сэмордер? Да. Я на него подпишусь. Нахрена ты Сними меня в камеру, сними меня в камеру. А сколько у тебя подписчиков? Вот, я его только вчера создал. Сними меня в камеру. Интересный канал. Нет, я успел. Бля, да Цуефа мы одинаково сказали. Мы одинаково сказали. Нет. Да. Цуефа. Давай, Цуефа. Цуефа. К нам мальчик подошел, снимаем его. Снимите! Он безрукий, вы в курсе, он безрукий? Он без руки. Он лузер. Дебил. Он лузер. Он лузер, наркоман, дебил, пидор. Ну и простите за эти слова. Если это дети смотрят, а ты уберите их от компьютера. Джефф убийца на часах сидит. О, я уже не могу. Кстати, напишите, как вас звать. Ну, подпишитесь, короче. Напишите на свой канал. Интересная вещь, блядь. Сколько ты минут снимаешь? Я хейтер Ивангая. Ивангай пидор. Ивангай гей. Ивангай гей. Ивангай гей. Что, громче скажи, блядь. Говно. Ивангай пидор. Короче, давайте еще. У нас иммунитет лучше, чем у тебя. У вас в кишке будет это попадать и будет дырка. Мы старше тебя, мы умнее. У нас в кишке будет вкуснятно. Вам Заново, кто воду скидывайте со Цуефа. Блядь, каждый второй ребенок живет в Амстердам. Гей. Страна геев. Амстердам. Страна и пидор. Давайте. Цуефа, Ваня, этот и Расик. вы! Я раз. Нет. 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 Да. Пошлите туда, Нет. Я Расик, Я не хочу играть. Это пистоны, по-моему. Я хотел сказать. Расик, что скидываться? Что из вас Расик? Я не Расик. Он и Расик. Он Расик, давай скидываться. Ах ты Расик уёбок. Так, вот это Даня, наш друг, который... Дань, мы видео на мой канал снимаем. Я его купил. Какие деньги? 11 тысяч. 11 тысяч. 11 тысяч. Про деньги, Сонь! Снимите Он стоил. Выложите ее в YouTube! Стой. Если вы увидите такую девочку, то сразу на нее фукайте. Фукайте и... Такого мальчика нет. А на такого мальчика нет. Ему только надо лайки ставить. Не, ему даже надо его Ага. Пацаны, извините, что так мало. Можно заткнуться? Нет. Извини, что такой короткий ролик вышел. И всем удачи, всем пока. Всем до свидания. Всем до новых встреч. Пока-пока. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки и пишите комментарии. Эй,